А еще я сейчас возьму с собой... Ага, я забыла тряпочки. Лизка, вытащи мне тряпочки. Быстренько. А, папа разрешил тебе включать, да? Аккуратно только. Вот там вот на окне висит пакет с тряпочками на окне, вот сбоку. Давай. Возьмем контейнер, еще надо сегодня цыплят забрать в 6 часов. Там же, с Новороссийска. Все, я взяла. Ну что, девочки, пока. Оставляю вас на хозяйстве и надеюсь увидеть очень красивый дома улыбающихся дочек. Учтите, я оставила открытую камеру, поэтому вы когда ссориться будете, возможно, попадете на камеру. Поэтому думайте, что говорите. Хорошо? Ночью я буду просматривать эту камеру, пока вы будете спать. И если я увижу, что кто-то... Катя не хочет, чтобы я помогала. Катя даст задание Лизе, а Лиза не будет возмущаться. Пока что иди, пожалуйста, помоги цыплятам, индюшатам и утятам. Потом вернешься. Ага. Если ты нормально Катю попросишь, она согласится. Че? А индюшатам и цыплятам надо... Воды, да. Как йодинола добавить? Нет. Нет? Воды. Цыплятам добавь еще разочек. Там 2 под вопросом цыпленка есть. А индюшатам не надо. Все, я пошла. Я побежала, сейчас еще надо взять контейнеры. Заказала 40 цыплят у Светланы из Новороссийска, у которой я уже брала цыплят, и там классно. Вообще из 20 только 1 выпал. Остальные вообще классные. У Надежды Федоровны 20 бы выросло, если бы не придавили одного. То есть, ну, качество цыплят хорошее. Вот думаю, может быть, купить все-таки не 40, а 50. Вы что, там уже ягоды и лаком? О, мне! Я не достану. Я там наверху, вон есть большая. А? Я с Мишкой на руках тоже не достану. Мишка слезь с папы, он еще достанет. А он сам достает, понял, да? Ай, шелковица почти созрела. Ладно, поехали, ребята, поехали. У меня еще цыплята сегодня по программе. Сейчас соседу, похоже, попадет. Там напротив сосед живет. Вот здесь постоянно громадный костер разводит из пустых коробок. Очень громадный. Все время меня этот костер пугал. Че? А я рассказываю тут про соседа. Вот. И Саша мне все говорил, что ты пожалуйся куда-то. А сейчас, говорит, костер развел, мужик на Ниве едет. И это... Сейчас. И пошел к нему выяснять, что за дела. Может... Удостоверение показал. А, удостоверение? А, то есть вообще реально его как бы с администрации? Круть. То есть его сейчас оштрафуют, он некоторое время жечь не будет. Так, ну что, мы с Мишей садимся вот так вот. Неправильно. Да. Но мы поедем всего 2 улицы внутренних. Мишу отвезем бабушкам. Потому что сзади у нас вон посылки и мусор. Там все закрыто, кстати, занято и некуда Мишку сажать. Шелковицу, когда убиралась. Мы уже заехали на заправку. Мы уже фактически на перевале, почти в Новороссийске. Вон Саша идет. Уже даже заплатил за бензинку. Сейчас будем заправляться. Видите, на горе стоим. На Роснефть заправляемся. И поедем в Кит. Первым делом в Кит, потом в Деловые, потом в Ленту. Нет, в Кит, в Ленту, потом в Деловые, потом в Бау, потом за цыплятами и домой. Короче, мы приехали в Деловые. Дайте еще 3 телефона. Съездили в Кит и в Ленту. Купили шампунчики со скидкой. Че? Я такую хочу. А, ты такую хочешь? Я думал, хозяин не согласится нам ее отдать. Ну что, отправляемся в обратный путь. С цыплятами вышел облом. Продавщица переболела. И, короче, забирать их завтра, после того, как она их провакцинирует. Вот. Не получилось объединить 2 дела. Зато мы сейчас едем домой. Надо позвонить Кате, да? Просить, чтобы она фарш достала. И будем рубать петушков наших. Надеюсь, что Лиза правильно все кормушки сняла. Сейчас мы их заготовим в холодильничек. Украсили Бау совсем красиво, по-новому. Цветной. Все буковки свеженькие. Едем сейчас закупаться. Купили всякого разного. 3 кучки лежит нам и бабушкам. А? Накупили барахла. Накупили барахла, пошли на кассу. Что баллон стоит? Какой баллон? Зачем нам газовый баллон? О, 3000. А? Он дорого стоит. А зачем нам газовый баллон? Мы уже дома. Отправляемся с Сашей за Мишей.
Уже Ну, стемнело. досочку в любом случае хотя бы пошлем. Кого пошлем? Досочку. Досочку. Колбаску пошлем, колбаска вкусная. Я еще не отпилил, но я шину купил с цепью. Да, на шину мы уже заработали. Ну я, что, бревен-то много, я одно выберу, отпилю, посмотрю, чтобы не треснуло. Добрый. Да нет, я, ну, прям не прям бревно же, там сантиметра 4 будет. Саша с сестрой разговаривает, а мы едем за Мишей тем временем забирать его у бабушек, потому что позже он Мы за решил, Мишкой поехали, ну бабушек решил лечь спать на ночь. Мы Надо его ждали, пока перевести. он проснется. Зарубание кур решили перенести на завтра на утро. Ну что сейчас не успеваем, но рубить будем прямо всех кур, потому что у нас неудача небольшая. Сегодня померли 2 курицы, большущие 2 курицы, похожие от жары, потому что других причин, ну, вообще никаких не было. Поэтому завтра срочно обморочно зарубим всех, не будем до 60 дней никого держать. А вот завтра им будет 56 дней, в 56 дней всех куриц позарубаю. И повзвешиваю ради интереса, сколько получились тушки. Вот такое будет веселое утро в потрошении и заготовке куриного мяса. Конечно, жалко вообще 2 кур громадные, пришлось собакам отдать. Зато у собак праздник. Ну, собственно, наверное, я с вами попрощаюсь сейчас, потому что что-то у меня силы вообще нету. Я вся какая-то уставшая от этой работы. Вот лягу сегодня пораньше, потому что завтра надо снова работать. Я прощаюсь с вами до следующего ролика. Завтра на канале Веселая Семейка. Заходите, обязательно смотрите. Подписывайтесь на канал, если интересно, ставьте лайк. Спасибо всем, кто посмотрел, кто смотрит наши видео. Спасибо за просмотр до конца, за лайк, если вы поставили. И увидимся с вами завтра. Немножечко грустное прощание получилось из-за куриц. Вот такое это сельское хозяйство. Кстати, планирую потом поделиться своими мыслями насчет заработка на сельском хозяйстве. То многие пытаются сейчас в кризис заработать на сельском хозяйстве. На нем можно заработать, но не все. И как бы не любой уровень. И об этом тоже с вами хочу поговорить, порассуждать. А вы мне тоже напишите свое мнение. Но это будет не сегодня, потому что сегодня у меня уже язык не поворачивается. Цыплят я не помню, говорила, нет, цыплят я не забрала. Мишка, ты съел леденец уже, весь обгрыз, ничего ты даешь. Мишка, леденец, петушок на палочке, обгрыз, не хочет его сосать, а обгрызает зубами. Сейчас Саша жарит сомика. И я буду перед сном кушать сомика. Хоть какой-то плюс. Ладно, до завтра. Пока. Миша хотел показать вам, как он обгрыз леденец. Да. Вот такой был петушок большой, зеленый. А теперь это платьишко для невесты. Да, Мишка? Ты все наелся? Привет, Катя. Прошла твоя нога. Катя сегодня очень сильно ударилась ногой. Немножко осталось. Ау. Дать. Тебе побрызгать горло надо, да? Нет? Ты подавился? Попить? Катюнечка, нальешь ему попить? А потом у меня вопрос. Какой? Качеля. Опять? Да. Вот кто высыпается, похоже. Хотя встала Катя рано. Я ее разбудила следом за мной. Она мне помогала. И все равно ее это... Ладно, давай так. Иди на качели сейчас на полчасика. А потом домой спать, ага? Ну все, давай, пока. Скажи пока зрителям. А то я сказала пока и опять камеру включила. Прощайся за меня. Всем до завтра. Пока-пока.